Игра получилась непростая, как мы мы как и настраивались, то есть на Одессу они перед этим обыграли э, вот сейчас э, Ивана Франковского, то есть э, там есть ряд игроков, которые э, могут э, единолично решить игру. Вы видели сегодня э, против Гаверлы не играл Лав, сегодня он вышел и очень тяжело было с ним справиться, то есть он набирал очки, как вот, но э, мы, в принципе, после перерыва тренер нам сказал, что у нас нет проблемы в, в атаке, в нападении. У нас есть проблемы в защите. Мы забили, по-моему, 44, но пропустили 43. Он сказал, что надо улучшить игру в защите. В принципе, что это и подтвердило. Вот я смотрю, у нас, в принципе, показатели с Одессой равные. Но мы сделали больше результативных передач. И, точнее, больше меньше потерь и больше перехвата. Я думаю, это и стало сегодня залогом нашей победы. Да, мы очень мы хотели выиграть химика, мы настраивались на игру. В не было приятно выиграть, У тренера был день рождения, но не получилось, к сожалению. Ну, да, мы, мы готовились. Тренер нам сказал после поражения, что ничего страшного, как бы нет, надо, надо настраиваться, надо идти дальше. У нас еще много игр, поэтому мы, мы идем на в ну, турнирном плане, нормальное место занимаем, поэтому не надо как бы, об этом думать, надо просто играть в баскетбол, стараться. Ну, в принципе, я думаю, что нет. Мы, мы готовились, как, как обычно, как и всем остальным. Мы разбирали их игру, разбирали их сильные и слабые стороны. И я думаю, что в принципе для нас ну, сегодня не, не было ничего такого, как сюрприз.